Привет всем, друзья! А вы знали, как очень легко можно сделать из обыкновенного стеклянного тюбика от зеленки декоративный красивый мини-камин? Прежде чем изготовить самоделку, крышку у тюбика нужно снять и оторвать небольшой кусок фольги. Тюбик заполнить лампадным маслом. Горловину тюбика обтянуть фольгой. В центре сделать отверстие. В проделанное отверстие вставить хлопчатобумажную веревку. Теперь понадобится стеклянная банка и галечные камни. Тюбик поставить в центре банки и засыпать его камнями, оставив один фитиль. Пропитанную маслом веревку поджечь. Самоделка переместится в помещение и поставить на стол. Если начнется копоть, то веревку нужно немного убавить, и копоть сразу пропадет. Вот таким простейшим способом у меня получился настольный красивый декоративный камин, который не греет, а глаз радует. Кому такая хитрость идеи для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.